Значит, мы были только что в КПВД «Водопостач» по поводу э, того, что вы выделили бюджет на программу стерилизации бездомных животных. Значит, э, коммунальное предприятие Садеся выслали им договор на заключение, ну, то есть они по протоколу обязаны заключить договор. На отлов, стерилізацію, вакцинацію, передержку і возвращение назад бездомних животних, на яких ви вы виділили бюджет. Но начальник КП нам заявила том, що ви утвердили этот бюджет, але денег ему не виділили. Ну ви не так зовсім говорите. Ми затвердили програми, в якій заплановано 100 тисяч гривень. Так но коштів цю програму ще не виділено. вони будуть виділені після перевиконання бюджету. Так, это когда по датам? Ну, тут я вам не скажу. Ну, примерно, через 10 лет, через 100 лет, через месяц. я думаю, что это будет в темно. В темно, это замечательно, ну, например, через там неделю, две месяца. У бюджета не может прогнозировать никто. Никто, так. А развитие, вот как у нас размножаются бездомные собаки, то есть, стоп это можно, да, как-то прогнозировать? То есть собаки будуть раз розмножатися. Наші громадяни будуть недовольні цим. То есть собаки будуть кидатися на людей, на живона питання стерилізації вирішує питання безпеки людей, дітей. Так Вед, Від відвід животних так. А тварин – так, но собаки не будуть розмножуватися, відповідно, ці собаки, які не народяться. Вони не будуть кидатися. На але вони стерилізовані і кидаються на людей. Ну, але у мені не... є скарги на це так. Але вони умруть ці собаки рано чи пізно, а їх діти Я вже розумію, не будуть. Я розумію, що іншого виходу у нас з вами немає. По закону має бути тільки така боротьба з безпритульними тваринами. Тому чекаємо перевиконання бюджету. Так, а чекатимо наскільки будемо? Ну, Приблизно, скажіть мені, як це може пояснила. 40. Це може бути по півріччю, це може бути по дев'яти місяцях. Mm -hmm. Тут прогноз не может дать никто. То есть никогда на сегодняшний Думаю, день? Я не сказала никогда, я вам объясняю. Ну, что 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 при что... бюджета Из бюджета, может быть, по певричу. Из того, что вы, говорить... из того, что вы говорите, конкретной... конкретики никакой нету. То есть я, допустим, как человек, живущий здесь, в Ведеопольской громаде, я одна своей собственной инициативой делаю всю работу за вас, за всю садочную раду, которая... за департамент, который отвечает за экологию. Я одна это делаю, бесплатно. На волонтерской инициативе. Вы не делаете ничего. Ну, да, да, Наша громадская организация тоже этим занимается. Какая организация? Верс, тоже чем занимаюсь. она занимается конкретно? Она занимается отлом, она занимается стерилизацией, она занимается пристройством. Чем она занимается? Например, ну, По чем? крайней мере, у нас есть данные, что она тоже работает. Ну, у меня таких данных нет. Если у вас есть данные, дайте мне ссылку, дайте мне линк. Я хочу увидеть, где она занимается стерилизацией. Ну, может, ты знаешь, устрите, я у с ней встречалась и говорила, она этими, этими вещами не дел, не занимается уже давно, уже много лет. Поэтому зараз вопрос не Фертман, а вопрос в вас. А скажіть, будь ласка, чому має бути тільки та фірма, яку ви пропонуєте? Та, та ради Бога, заключить любов, просто других не фірм є не существують. Не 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 якщо нам нададуть декілька пропозицій, і буде вигідна пропозиція, нам будь-хто, нам все одно яка фірма. то мы с ней заключим договор. Мне, так больше все равно, с кем вы заключите договор. Просто других фирм не существует, вы в априори их не существует. Одна фирма, одно коммунальное предприятие существует в Одессе, второе ближайшее в Харькове. Скажите, пожалуйста, ну вы уже бачили этот договор, я его не бачила. Вы Сколько заключ... стоит одна собака? Смотрите, вы заключали с ними договор, у вас был тендер с ними крайний раз в 2021 году. Я отслеживаю да, до, до Нет, сейчас не, не. на эти 100 тысяч приблизно 30 на него могут но я просто за одну собаку, можете мне сказать за одну собаку? приезжают, да. забирают, да. стерилизуют и привозят снова назад. Веду. Нет, и вакцинация. Не, не так, не так, смотри, они, получаются, они приезжают, это дорога сюда, это машина специально оборудованная под собак с клетками и так далее, они, у них есть специальный ловец, они ловят всех, диких собак и так далее, и так далее. У них специальный ловец со специальным приспособлением, который делает отлов, он, он любую собаку может поймать. Дальше, он ловит, они э, везут, это следующая логистика, правильно, следующая дорога, они привозят к себе, там идет стерилизация, вакцинация, чипирование, потом у них 5 дней передержки. И потом они привозят сюда, в привычную среду обитания, и выпускают их здесь на месте. Вот таким вот образом вот, в эти, вот эта сумма денег так получается. Если э, заниматься, например, э, Частично брать собаку, вызывать ловца специально ловить, потом стерилизовать, потом возить туда. Это, в принципе, то на то и выйдет. Здесь комплекс услуг, которые люди оказывают, и эти люди профессионалы. Они занимаются этим много лет. Они одни единственные предоставляют подобные услуги на территории Одессы, Одесской области. Единственные. Ближайшие подобные коммунальные предприятия, вот как ваши же девочки изучали этот вопрос, они же сказали о том, что ближайшие находятся в Харькове, в, Харьков, в Харьковской области. Ближе ничего нет. Они одни единственные. Вы с ними заключали а так, вы, как... у... У нас... квартал... Ну, чекаем уж конца месяца. Я сейчас не готова ничего сказать. Мы только первого-другого часа будем понимать ситуацию. Давайте, может быть, тогда рассмотрим. Смотрите, у нас сейчас ситуация такая. На мусорной свалке, как раз-таки там, где Наташа ферцман ваша ненаглядная живет через дорогу, там находятся сейчас на мусорной свалке две беременные собаки. Понимаете, в прошлом и позапрошлом году я разгребала эту мусорную свалку. Я оттуда за август месяц только вытащила 18 щенков. Это август-сентябрь, 18 щенков, которых я вытащила и пристроила. Это очень трудная работа, очень тяжелая, я вам честно скажу. Конечно, лучше предотвратить их беременность, их роды, нежели потом это вот. Сейчас у нас вот ситуация, вот сейчас ахва. Если сейчас вы сможете выделить хотя бы на ближайших 20 собак, 20 собак, смотрите, 4 или 5 собак, это те, которые на стадионе, это возле завод конторы, там, где колесник. Там, там они уже породили как бы в прошлом году, их там очень много, но самых основных вот эти рожалки, взрослые собаки, их пять собак. Потом пять, которые вот там вот на Одесской возле эпицентра, две собаки, которые на мусорной свалке. Это те, которых срочно вот прямо кровь из носу надо ловить, потому что эти все сейчас в гульках. Они все или отгуляли, или уже беременные. Чем больше вы боретесь, ну, скажем честно, ты больше их стоя, ничего не разумею. А чего тут Это не понимаете? Это первый вы занимаетесь. ну... Э, стерилизацией собак мало кто занимается. Вы поймите, смотрите, вот колесник, например, с колесником мы разговаривали, да, когда он ко мне обратился, это получается осенью прошлого года. Давайте собак. Значит, поехала, я посмотрела на стадионе на этих собак. Объясняю. Собаки одна только еле-еле с трудом идет в руки, все остальные дикие. Смотрите, я поймала, я сама лично своими руками поймала, отловила всех собак с рыбкохоз. Сама лично. Вы видели этих лошадей? Они по 40-50 килограмм, я их таскала на себе. Они меня кусали, у меня были раны рваные и так далее. он ну, тогда что же покусала эта собака? Это было ужасно, это было, ну, больно, это трудно, это тяжело. Для этого нужен специальный человек. Я к диким, я, те, кого я могла поймать из собак, я поймала всех. Это были и возле пожарки, и на Калинина, собаки, которые я более-менее могу поймать, я их поймала, я их простерилизовала. Тех диких собак я поймать не могу, мне нужен специальный человек. Этот человек называется ловец. У него есть специальное приспособление, это такая вот дудка на... через нее короче говоря, с натворным стреляют. Мы спецпрацювали с Белороднестровской фирмой, они приезжали, и мы вырешивали это питание. Но потом изменили до законодательства, и сейчас оно совсем по-другому решается. Но проблема остается. Вот, и проблема... Проблема в том, что коммунальные предприятия в Одессе не очень дорогие. Дуже... Но я зато спитала вас цену, да, была здесь, пропозиция 4 тысячи 4, 4, 4 Нет, <мунел> нет. договор есть коммунальные предприятия. Одесса на 100 тысяч, а они нас 30, на 30 собак. 30 да, собак, да. 30 собак. У, них получается, у них получается, смотрите, в районе где-то 3 тысячи они приезжают, нет не так. В районе 3000 они стерилизуют, передерживают это все, комплекс процедур 3000. И 3000 за один приезд. Но ну, а за один приезд они могут поймать 10 собак. То есть в этих 3000 разбивается еще, это плюс 300 гривен на каждую собаку. Ну где-то вот 3200-3300 получается, меньше чем 3500, меньше. Ну мы с вами повернули все питание после перевыполнения бюджета. Я сподеваюсь, что он будет. Пока будет есть. Ну, я сподеваюсь. Ну, вам позвонить. Давайте ми зараз попросимо пусть змогнути. Так якщо вони закнуть. Ні, якщо не буде гроші, то смисла немає вам з вами дзвонити. Якщо будуть гроші, то я завжди ну ви є повірте, є куди їх розподіляти, не тільки ж на програму. Звони, звони. Но есть много проблем, которые нужно Нет, смотрите, с 21 -го года э, наш постсовет ни разу не обратил внимания на эту проблему. Я понимаю, э, война и есть это вот, но природу не отменить. Природа как размножалась, так и будет стихийно размножаться. Поэтому в 2022 году я притащила сюда первую стерилизацию. Я этим занимаюсь уже три года. И это очень достаточно важно, потому что если бы еще я этим бы не занималась, понимаете, что здесь творилось просто-напросто? Здесь безысходность была бы вымога. Європейського союзу. Це одне ж із умов вступу України в Європейський Союз. І наразі Європейський Союз дуже гостро і наполягає давить на наш уряд, щоб ми почали реалізовувати цю програму. І нам треба щось зробити. Нам якусь роботу треба показувати. Якщо ми стерилізуємо хоча б ці 30 собак, це 30 фрин це буде вже. Ну, з розповіді наших односельців, які зараз в Європі, там немає такої кількості собак. Тому що вони давно їх регулюють. Регулируют. Где, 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 нет, в Европе понятно, это вот, это понятно. вы, вы поймите, мы пока их не просерезуем. Вот у колесника у этого вот сейчас самое, вот э, мусорка и колесник это самое такое злободневное. Злободневный ужас. Вот и на Одесской вот там, где мы сейчас возле эпицентра находимся, там получается тоже эти собаки дикие. Там кабели ручные, они идут к рукам. две суки, которые одна с сельской сейчас родила, и вторая вот ту, которая на окраине родила, мы щенков их этих пристраивали. Ну, давайте так. Сегодня у нас 23 -е число. Первого числа я буду точно знать результат нашего бюджета. Да. Є перевиконання чи немає перевиконання. Тільки потім можемо про щось говорити. Ми платно будуть Ну, я знаю, у mm -hmm. да. вас питань немає, да, але... Ми намагаємось, да, то... Я... Якби наші відкривалися підприємства, а не закривалися, да, ми да. з вами про це навіть не, не говорили. Сейду питання, треба займатися, я згоден, да. Ну, поки залишаємося на цьому. Справа в тому, що багато людей не хочуть показувати свій ми я ну, цим питанням теж це потрохи займаюся. Я вже написав декілька скарг музика. Mm -hmm. Є у нас є у нас особи в нашій громаді і у сусідній громаді, які принципово не хочуть нічого показувати. Смотрите, нам даже вот принципиально, в принципе, и критично, если бы вы выделили хотя бы первые вот этих 30, там 35 тысяч, да, на первую десятку, вот эти вот которые точки, которые локации я сказал. Они приедут, 10 первых отловят, и остальные там уже, короче говоря, по мере силы. Да, да, мы будем бачить Транч результаты, где а конкретно бы даже. Хотя вызывать. бы, да, первый транж. Дайте, пожалуйста, потому что это, это сейчас, это очень важно. Потому что если сейчас эти собаки снова у колесника забеременели, ну и что, я с ним разговаривала, да? он ко мне обратился. Я говорю, давайте в немецкий приют их запишем, вызовем ловца. Я помогу машины все, но ну, только по видеополю. В Одессу я не повезу. Хорошо, а как я повезу? Я на себе их повезу. Но чем я их повезу? Ну, поэтому они вот вы говорите, что чем больше стерилизуем, тем больше. Да, так и будет, потому что одна оставшаяся собака сделает вот этот вот массовый геморрой. А если их осталось пять не стерилизованных, они это произведут такое потомство, что и каждое потомство через год каждый каждый этот вот щенок родит и все. Змеи это у нас нажали, ведь были на, жаль, не на користь, ни собак, не людей. Ну, вы бы, что то да, ну, да, Нет, это, это, это равнодушие всех и каждого, который этот вот. Колесник, во всяком случае, тот человек, который мог бы иметь возможности финансовые и вообще возможности, которые могут бы посодействовать. Мы могли бы этих собак давным давно в немецкие отвезти. Там нужно было вызвать стрелка, там нужно было просто организовать машину. Но каждый на своем месте проявляет максимальное равнодушие. Максимальнейшее. Я не знаю, с чем это связано. Каждый ждет, вот кто-то придет, вот я должна прийти и все это, короче, разгребсить. Так не, не получится. Ну, так не бывает. Поэтому огромная просьба. Выделите хотя бы первый транш. Первый транш на вот это Я все дело. Я вас дела. почула. Мы с вами вертаем. До этого питания пизднее. Все, на все, все. доброе. Спасибо.